show up in the party. Так, всем привет. Вскрыли стяжечку от застройщика. Ну или якобы стяжечку. По факту должна быть стяжка плавающая, но хер она там как бы плавающая, потому что сделана просто на отъебись. Положен там яма, тут горка, буквально 2 сантиметра стяжки. Там опять вниз пошло 3 сантиметра, дальше вот я еще не разобрал. Вот в чем причина. Он очень сильно бухтит. Вот я сейчас... Вот это место, если вы видите вот это вот, оно подлито. Здесь была раньше стенка. Оно стоит ровно, точно на основании, без всякого пенопласта. А вот это вот место, вот эта стяжка. Вот это вот место, оно гуляло, когда на него наступаешь, на 2 миллиметра проседало относительно вот этого места. В чем сложность? Сложность в том, что вот от этого угла, вот так вот, и вот до вот этого угла будет лежать плитка. Плитка будет елочкой лежать, вон, прямоугольнички. И для плитки вся стяжка, для плитки, в которой нельзя сделать демпферный шов, потому что в этой плитке, из-за того, что она лежит елочкой, демпферного шва нельзя будет сделать нигде, потому что все швы пересекаются в ней. Сейчас объясню поточнее. Получается, вся вот эта площадь должна быть одной целой пластом, скажем так, стяжечным. Это должна быть либо все вместе, должна быть либо плавающая стяжка лежать на пенопласте, вот таких вот обрывов, как вот здесь вот, быть не должно, никаких трещин быть не должно, один единый, скажем так, контур. Либо это должна быть вся приклеенная стяжка, потому что если, например, вот эту вот часть мы сейчас оставим плавающей, да, вот эту всю остальную стяжку, здесь достанем весь пенопласт, сделаем демонтаж вот этого всего и приклеим, либо даже если мы там сделаем плавающую стяжку, вот это вот выскоблим все, и вот это оставим плавающей стяжкой, вот это уже будет демпферным швом. И когда мы положим плитку сюда, у нас со временем вполне вероятно, что плитка где-то либо отщелкнется, если клей, скажем так, будет слабо приклеен, тогда плитка отщелкнется. Если уже клей очень крепко приклеит плитку, тогда на плитке появятся трещины в этом месте. То есть либо на фуге, либо на плитке. Здесь, ну, скажем так, два варианта. Либо достать вот это все здесь сейчас, то, что стоит на основании, и вот этот вот треугольник залить таким же плавающим, как вот это и вот эта часть. И хорошенько приклеить клеем. Либо взять какую-нибудь сетку, положить в клей, щелочестойкую, там в 2 слоя, и чтобы просто оно держалось как один единый контур. Либо же второй вариант, это разрезать всю стяжку под плиткой и заново ее залить. Тут уже можно залить либо плавающим способом, либо приклеить ее намертво к основанию. Надо только понимать, что приклеив к основанию, она будет передавать шумы вниз к соседям, что тоже не очень хорошо, особенно с плиткой. Так вот, в нашем случае, наверное, мы сделаем вот этот треугольник, вырежем полностью, выскоблю этот пенопласт, который там вот этими горками лежит, там, наверное, мусор, камни, все как лежало, просто покидали наверх пенопласт. Это дело мы все выскоблевываем, устилаем нормально пенопласт такой же толщины, просто делаем это ровненько. Эта часть остается у нас, мы ее не трогаем, она у нас плавающая. И заливаем ровно стяжечку. И склеиваем ее при помощи клея. Во время заливки стяжки вот эти вот места, очищенные от пыли, получается, грунтуем и промазываем клеем. И пока клей не застыл, там, в течение 20 минут надо залить, успеть стяжку. То есть чуть-чуть намазали с 2 сторон, стяжечку залили, еще чуть-чуть стяжечку залили. Потом поверх возьмем просто сетку, 2 слоя, наверное, щелочестойкую, вот так вот размотаем, приклеим, и это будет у нас единый контур. Я думаю, что проблем с этим не будет. Только или же все уже срывать, но я думаю, что на все срывать стяжку заказчик вряд ли на это согласится. Ну вот так вот, посмотрим, что из этого выйдет, расскажу, покажу. Так, ну что, чуть разгреб. Вот так вот у нас слой такой стяжечки классный, вообще суперский.
Офигенно. Вот это вот разобью заливку от стены, которая осталась. И посмотрим. Вот. Стяжка, точнее пенопластик, на котором лежала стяжка. Лежал у нас вот здесь вот так вот. Вот я его оторвал. Лежал он вот на такой херне бетонной. Это у нас основа, на которую ложили у нас стену. Ну, первый ряд выставляли у нас на раствор. И по бокам от стенки остались такие куски, которые никто не поубирал. Куски раствора, который повылазил. И когда заливали стяжку, пенопласт просто покидали. Вот он в этом месте подымался. И получились такие вот трамплины из пенопласта. И, разумеется, 2 сантиметра стяжки ничего не прижало. Да и, в принципе, не должно прижимать. Надо пенопласт ложить на ровное основание. Ну, хотя приближенное к ровному. И потом стенка перенеслась туда. И здесь появилось такое у нас место неприятное. Может быть, если бы это было бы, стена здесь осталась, и это было бы где-нибудь там под кухней. Но об этого бы никто не заметил бы. Это просто заложили бы плиткой и забыли бы. Но в нашем случае так не получается. Ну что тут? Пропылесосил немного с большего. Посмотрим немного трэш. Здесь с этой стороны такая же история. У нас стяжечка на минималочках. Тут буквально, я не знаю, 2 сантиметра туда пролазит. Это же целая рука на пласт. Так вот. Это же скач. В идеале вот это все бы тоже снести и заново залить. Потому что с этой стороны, в принципе, дальше идет нормально. Здесь пласт лежит на плите. И более-менее равномерный слой стяжки идет. А вот тут вот жесть. Жесть, как она есть. Ладно, будем думать, что делать с этим всем чудом. Просто жесть. 3 сантиметра пустоты. Я в шоке. То есть там какой-то мусор у нас под низом, на котором пенопласт подняло. Вот тут вот камней. Короче, это как-то надо реанимировать. В принципе, вот это можно подделать. Ну, конечно, вот единственное, что здесь пугает, это толщина стяжки. Стяжечки, стяжульки. Ладно, будем смотреть, что делать. Короче, принято такое решение. Это тоже будем демонтировать. Тут у нас, оказывается, я тут пропылесосил. Тоже есть трещина, это 2 раза. Это был демпферный, получается, шов между коридором и кухней. Поэтому вот этот пласт мы демонтируем. И заливаем весь пласт заново. Ложим пенопласт, троечку. Сейчас почищу здесь еще бетон. Пенопласт, троечка. Наверх положим, зальем новую стяжку. И как будем делать вот этот вот стык? Первое, что я здесь делаю, это я проштраблю вот такие вот борозды. Они будут наполовину где-то стяжки, в них я заложу арматуру. Арматура будет торчать у нас, уходить вот в эту стяжку. Арматура будет приклеена на клей. Также я возьму, прогрунтую вот этот торец стяжки. И в момент заливки буду промазывать клеем плиточным. Потом, когда вот эта стяжка высохнет, я возьму сетку фасадную и склею вот это место вот сеткой. Таким образом, максимально попробуем сделать этот пласт единым. Но сразу хочу сказать, что такой вариант, конечно, меньше всего хотелось бы делать. В идеале было бы сделать по всему контуру плитки у нас новую стяжку, то есть вырезать вот эту старую, раздолбать ее и залить по новой единый контур, сделать тут нормальный демпферный шов по периметру. И пускай этот пласт был бы стяжки, был бы сам по себе, а этот был бы гулял сам по себе. Здесь будет ламинат, здесь плитка, как бы все как надо. Бомблю стяжечку и так посматриваю на толщину. Ну тут максимум 2,5 сантиметра.
А вот там по максималочке, даже без пенопласта, в пол просто ушли. Вон там виднеется чуть-чуть пенопластик. Ну что, такие вот борозды сделал. Обеспылил пылесосиком и пригрунтовал. Также торец. Стяжечки тоже вот здесь вот. По периметру прошелся грунтовкой. Борозды сделал 1,5 сантиметра. Арматура будет выходить и заходить внутрь стяжки посередине толщины. Так вот, ну что у нас тут? Все поубирал. И видно, что по центру у нас такая плюха какого-то раствора. Не знаю, плюхнули, видимо, когда-то на этапе черновых работ. Когда возводили, наверное, дом. То есть вот тут вот у нас нормальная плита. А вот это вот место, большая плюха. Такая сантиметра, наверное, 1,5-2. Сейчас буду пробовать сбивать ее перфоратором. И потом, чтобы наш пенопластик ровненько лежал, чтобы слой стяжки был везде одинаково, 5 сантиметров. Ну что, вот и подбивал плюхи, которые здесь были. Вот эта кучка, и вот видно такой же по составу. Кучечка, это вот было здесь вот на пэцка. Сейчас это все подмету, пропылесошу и буду укладывать пенопласт. Если посмотреть в разрезе стяжку над застройщиком, здесь вот есть косячок. То есть не было пенопласта, и когда стяжку заливали, она пришла к основанию. Это место косячное, потому что теряется вся суть вот этой вот подушки. У нас все напряжение переходит на, во-первых, переходит на плиту перекрытия, и получается, что любая вибрация сразу же передается, то есть шумопоглощение уходит на минимум. И второй косячок это в том, что вот такие вот столбики из раствора, то тогда это провоцирует стяжку на трещины, потому что если нагрузить ее где-то между этими столбиками, то, возможно, стяжка треснет, если в ней не заложена арматура. Ну, такие как бы тонкости, нюансы. Все эти места лучше запенивать, пропенивать, избавляться от таких вот столбиков из раствора. Так, наложил пенопластик, подпенил местами. Сейчас посмотрим по уровню, что у нас получается. Какая средняя стяжка. Вот тут возьмем за 0. 17,5. Этот угол смотрим. 17,4. 17,3. Вот это здесь посмотреть 17,4. Здесь смотрим. Вообще 17,8. 17,6. И вот тут в углу смотрим 17,4. Так что вот, в принципе, уровень стяжки будет везде одинаков. Вот, сейчас пообрезаю пенку. Ну, подпенивать надо так, конечно, не все валить. Лишь бы нам главное отрезать стяжку от основания. То есть такие щели уже нет смысла, потому что в них все равно стяжка так не зайдет. Даже если туда зальется стяжка, она слишком тонко будет, чтобы создать хоть какие-то помехи. Ну, конечно, это не относится, когда у нас, например, утепление идет, и тогда, когда мы утепляем пенопластом, такие вот щели тоже плохо, это тоже надо запенить. Но тут суть совсем в другом. Клей буду использовать SM16 церозита. Вот, немножко размешаю его, пройдусь по периметру, только прямо перед тем, как туда буду заливать раствор. И в этих вот все борозды тоже будет SM16 под арматурку. Ну что, плёхнул 2 ведришка, и сейчас на примере одной арматурины покажу вот этот вот узел. Ну, а дальше уже буду работать, буду останавливаться, но лучше не останавливаться. Так, смотрите, у нас запылились наши канавки, сейчас сделаю пылесосик. Да, заливаю с мусором, потому что мешки так еще и не приехали.
Так, теперь берем нашу первую канавку. Вот она у нас чистенькая. Берем клеечка, у нас готов уже. И напихиваем туда. Аж прям вмазываем. С одной стороны проходим. Так же, как по-правильному замазываем штробы в стене, чтобы все прилипло к стенкам. Вот так. И теперь накладываем на дверь. Потом промазываем торец. Теперь берем, у нас вот такая вот заготовочка с таким вот изгибом. Мы ее впихиваем в нашу стяжечку, еще поправим и вот так вот вставляем в нашу борозду. Теперь смотрите со стороны, как это выглядит. То есть выглядит это примерно вот так. И поверху, ну сейчас поправлю. Но все равно надо будет поправлять, потому что пока буду заливать, оно будет дергаться все. Вот таким вот образом. И пока у нас вот этот клей не остыл на торце, обязательно туда надо растворчик. Он должен быть уже готов. Все, вот он у нас тут склеился вместе с клеем. И стяжечка в этом месте приклеится. Но это только до поры до времени. С сеткой обязательно будет не стянуть. Такая вот ремонтная работа. Все, сейчас возьму провериться уровень. И все это дело разровняю. Все, уже после работы. Уже после работы будет отчет. Ну что, вот прошло часов 12. Я тут подобрал мусор, погрунтовал, пропылесосил. И посмотрим сейчас стяжечку. Я по ней не ходил и не буду по ней ходить. Пока вот здесь вот не сделаю, не обтяну вот этот шов сеткой. Пока мне туда ходить не надо, все равно я там плитку на свежую стяжку клеить не буду. Я поклею пока вот здесь вот. Оставлю такое расстояние специально для сетки. Сетка, кстати, на такие места, так же как на места на стене, надо клеить не вдоль, а по диагонали. То есть сетка, получается, на разрыв она будет работать хорошо, что так положить, что по диагонали. Но вот такие вот хождения влево-вправо, ну то есть, когда вот это вот основание стоит у нас на месте, а вот это основание двигается влево-вправо, то если сетку положить вдоль шва, она вообще не будет работать. То есть 2-3 миллиметра хождения ей по барабану. Надо ложить по диагонали, не параллельно шву, по диагонали, чтобы кубики, квадратики сетки шли, скажем так, ромбиком. Тогда сетка действительно будет работать на вот это хождение. Так, ну ладно, это все отступление. Сейчас посмотрим немножко стяжечку, пока она у нас свежая. У меня уровень помытый от вчерашней заливки. Глянем, что у нас с уровнем. Тоже. Так, жёлчный. Самый дальний угол. Глянем. Тоже отлично. Так вот, то есть почищать в принципе нигде ничего не надо. Обычно если где-то какие-то косячки, первые там несколько дней можно перед их посрезать еще пока что. Так, я не наступаю на стяжку, чтобы у нас вот здесь вот не образовалось никаких трещин. Как видим, на следующий день я пришел, трещины у нас по этому шву нигде нету пока что. Надеюсь, нигде и не появится. Для тех, кто не понял, почему я делаю так, я объясню еще раз. Здесь у нас будет большой контур плитки. Вот это все место, эта кухня будет заделываться плиткой. Там стяжка была ужасная от застройщика. И чтобы не переделать весь контур,
решили обрезать так. Сейчас начну немножко по порядку, еще раз расскажу. Сразу отметаем то, что, конечно же, лучше было бы отрезать весь контур и его весь перелить. Так мы не сделали, и теперь будем говорить о том, почему сделали именно так. Почему взяли, отрезали вот так вот, сделали ровный шов. Во-первых, мы сделали вот эти углы тупыми, что уже делает ломкость в этом углу меньше вероятной, так же, как и там. Если бы мы обрезали, например, вот отсюда, взяли бы от столба, сделали бы контур, тут бы у нас был бы такой острый угол, наступив на который он проломался. Мы снизили, скажем так, вот это все такие острые углы. Второе. Демонтировали все, потому что там тоже из кусочка состояло, это раньше коридор был квартиры. Тоже это все дело демонтировали и по новой залили. Сбили там все неровности на полу, что мешало укладке пенопласта. Положили пенопласт, где-то в среднем 5 сантиметров стяжки получилось. Потом второе, третье или четвертое уже, шов. Мы, во-первых, его склеили через клей. В данном случае он будет работать, если это все в совокупности получится сделать вместе с сеткой. Если мы сейчас наступим, он отклеится, появится трещина, он уже работать не будет. Поэтому я не наступаю, немножко подождем. Вот, потом второе, что мы сделали для укрепления, это сделали борозды и вставили туда арматуру, которая уходит у нас в середину толщины стяжки, вот этой вот залитой. Здесь она сверху, там середина толщины. Теперь при наступании, когда это все высохнет, при наступании на стяжку, она у нас не будет пригибаться за счет этой арматуры. Арматура даст свою жесткость в этом месте. То есть относительно друг к другу стяжка не будет гулять. Она будет гулять вся пластом. И последнее. У нас получилось, в принципе, сделать замок, что тоже очень хорошо. Сейчас я немного это нарисую на стене и пока и расскажу. У нас красивая беленькая стена, которую надо еще перешпаклевать. Вот у нас получается идет старая стяжка, плоскость, разрез сбоку. Мы отломали, я прорезал штрабу, делал рез болгаркой. Потом получается у нас был откол, и он выглядел где-то примерно вот таким вот способом. И дальше шла стяжка, и вот тут шел у нас пенопласт. При заливке свежей стяжки вот с этой стороны вот это все дело промазывалось клеем, ну, грунтовалось само собой, беспыливалось, промазывалось клеем, здесь сложился новый пенопласт. И стяжкой заполнял я все, я запихивал стяжку, затусовывал ее туда, вглубь. Таким образом у нас образовался такой замок, скажем так, железобетонный, как в конструкциях, как, скажем, в БС-плитах, например. То есть у нас получилось так, что при нажимании на этой стяжке, наступании на эту стяжку, будет переходить сюда нагрузка, при наступании сюда будет переходить вот сюда нагрузка. И они будут тоже двигаться вместе. Ну, разумеется, после высыхания вот этой вот свежей стяжки. Если я сейчас наступлю на нее, то она, возможно, вот здесь вот так вот появится трещина, она отщелкнется. Либо вот здесь. Наступлю сейчас здесь, буду прыгать. Вот здесь вот внутри появится трещина. Поэтому вот это место, сантиметров так 15-20, я вообще не наступаю на старой стяжке. На новую вообще не буду наступать. Потом я обтяну это дело сеткой, когда подсохнет нормально стяжка. И думаю, что как бы из того, что есть, это лучший вариант. Но самый лучший вариант было бы сломать все и по контуру. И по контуру нашей плитки сделать демпфер, и потом ламинат, плитка. И этот стык не было бы видно. Трещины появились, но они появились бы на стыке ламината и плитки. А это у нас демпфер. Его можно закрыть либо порошком, либо сделать с помощью герметика аккуратный шов. Вот, чтобы еще было бы классно. В нашем случае плитка идет ромбиком, укладываться будет. То есть так, и пошла. Может быть, сейчас фотку покажу. Получается, что я не могу сделать демпфер внутри плитки, что тоже можно было бы сделать. Например,
Если бы у нас плитка была бы квадратная и шла бы ровно квадратами, я бы мог бы взять, расчертить на полу плитки так, как они будут идти. И по шву какой-нибудь из плиток сделать рез. Например, здесь. А раньше рез был где-то тут, я мог где-то здесь его сделать. Именно по контуру, скажем так, шва, пуги, плитки. И поэтому сделать рез и демонтировать ту часть. Залить вот эту новую, даже не использовать никаких замков. Так, может быть, сделать что-нибудь, чтобы все-таки меньше наломалось. Но зато я бы не боялся бы. Я бы, когда ложил плитку, и я полностью бы ее положил бы, у меня бы шов был бы, шов плитки был бы в том же месте, где демпферный шов у стяжки. И я бы просто задел бы его потом герметиком, и этого было бы предостаточно. Плитка бы у меня не бухтела бы. И максимум бы, что произошло бы, это отслоение этого герметика, и то только в том случае, если вот эта стяжка относительно этой стяжки гуляла бы на миллиметра 3-4, но это нереально, то есть таких вот движений у нее точно не будет, максимум 1 миллиметр. Но если я сейчас буду ложить, у меня плитки будут заходить, например, половина будет плитки заходить вот на эту стяжку, половина будет вот на эту стяжку заходить. И если я вот эту стяжку и эту стяжку приклею очень крепко к основанию, а вот этот вот демпферный шов у нас не будет жестким, а будет именно демпферным, то есть эти две стяжки будут гулять между собой, то ровно по центру этой плитки будет трещина. Она будет 100%. Вот просто 100% она будет, если мы не сделаем крепкую связку между этими двумя стяжками. Такой способ просто на удачу, потому что точно никто и гарантировать никто не может, что оно будет работать. 100% можно гарантировать, что будет работать, если демонтировать все и перезалить по новой, именно весь контур, там где ложится плитка. Так, прошло 2 суток. Сейчас посмотрим, не появилась ли трещина. Я начал уже тут укладку, но вот на этом месте я сейчас остановлюсь. Здесь вот наклею потом сетку и потом продолжу ложить дальше. Сейчас пока что положу рабочую зону. Так, смотрим. Трещины у нас нет. Еще быстро. Самое неблагодарное дело ложить на неровный пол такую плитку. Пол гуляет миллиметров так 4. Постоянно надо играть со слоями, блин. Немножко подбешивает. Вот я ложу уровень. В центре у нас видно, что миллиметр гуляет. Вот тут вот. Окей, оставляйте свои комментарии, что думаете по поводу такой заливки. Очень интересное мнение, есть еще специалисты, которые скажут да, нет. Очень интересно будет почитать тому, кто хочет отремонтировать, не только посмотреть видео, еще почитать комментарии, может быть кто-то еще что-нибудь подскажет. Но я вот выбрал такой вариант, такой вот способ. На первом месте, конечно же, стоит демонтаж всей стяжки, поэтому про это писать, думаю, не стоит, можете даже не писать. Но только какие-то конструктивные особенности данного вида заливки, дабы избежать трещины. Ну вот так вот. Все, всем пока.